Машина закончена, все хорошо. Один момент. Я слегка погорячился, когда я сказал, что в такую холодную погоду в принципе не нужен вентилятор. Я был неправ. Я выключил вентилятор, пошел работать. Спустя минут 15-20 пришел, проверил температуру. Компрессор нагревался до 50 градусов. Конечно же, это еще очень далеко до 70, но не в этом дело. Дело в том, что вентилятор не позволяет в эту погоду компрессору подниматься температуре выше 40, не знаю, 1-42. В то же самое время, если отключить вентилятор, то разница оказывается все-таки достаточно большая. Так что да.